Санкт-Петербург – молодой город, ему чуть больше 300 лет, но среди крупнейших городов Европы он считается одним из самых старых. Его центр выглядит практически так же, как и в первые 2 столетия существования города. Здания тех времен полностью сохранились. Только что мы вошли в Крюков канал. В начале 18 века он в транспортных целях был прорыт от реки Невы к реке Мойки, а затем участок от Невы до Адмиралтейского канала был засыпан, и в настоящее время Крюков канал простирается от площади Труда до реки Фонтанки. Канал получил свое современное название в честь подрядчика Семена Крюкова, причастного к его строительству. Длина канала составляет 2015 метров. Раньше Крюков канал соединял не только Фонтанку с Мойкой, но и Неву с Мойкой, то есть был в 2 раза длиннее. Однако при строительстве моста лейтенанта Шмидта через Неву часть канала, выходившего к главной реке Санкт-Петербурга, заключили в кирпичную трубу и закрыли. Про подземную часть канала вскоре забыли, и он стал местом сбора преступников и бездомных. Про темную жизнь в туннеле ходили страшные слухи. Сейчас мы приближаемся к одному из самых романтичных мест Санкт-Петербурга, к пересечению Крюкова канала и канала Грибоедова. Его называют Семимостьем. Архитектурные особенности перекрестка позволяют видеть с него 7 мостов одновременно. То есть все, которые открываются взору через канал Грибоедова, и все через Крюков канал. Мост перед нами – Староникольский. Как только мы выйдем из-под него, слева будет Пеканов мост. Вот оттуда и нужно производить подсчет. Пересчитывая мосты, нужно, как водится, загадать желание. От Семимостья вдоль по Крюкову каналу уже видна голубая колокольня и золоченые купола Никольского морского собора. Собор одновременно вмещает около 5000 человек. Исторически он разделен на 2 части – Нижнюю и Верхнюю церковь. Нижняя Никольская церковь освящена во имя святого Николая Чудотворца, который традиционно считается покровителем плавающих и путешествующих. А Верхняя церковь во имя Богоявления Господня. При освящении собор был назван морским. В нем отмечались победы российского флота. Основатель Петербурга Петр I говорит: если Бог продлит жизнь и здравие, Петербург будет другой Амстердам. Русский царь, посетивший Голландию ради практики кораблестроения, был очарован столицей Нидерландов и намеревался повторить этот опыт на русских землях. Богато украшенный черный дом по правому борту – это доходный дом шоколадного короля Вейга, построенный в начале 20 века архитектором Сергеем Осиповичем Овсянниковым. Дом построен в стиле неоренессанс и богато декорирован орнаментами и рельефом. Его украшают 2-е по величине в Петербурге атланы. Самые большие расположены у здания нового Эрмитажа. Двор этого дома, а также балюстрада и набережная перед ним часто используются как декорации для кинофильмов. Вдоль всего русла Крюкова канала в середине 18 века были расположены провианские магазины. Это были хлебные складские помещения, снабжавшие мукой Адмиралтейское ведомство и придуманные на случай народных недовольств, так как в случае резкого повышения розничных цен на рынке там можно было купить муку по более низкой цене. Именно эти магазины стали свидетелями кровавой бойни в день декабрьского восстания. Здесь было установлено орудие, которое по приказу Николая I расстреливало картечью отступавшие с Сенатской площади войска. Вся набережная была в крови. Мы проходим рядом со зданием знаменитого Мариинского театра.
Его можно узнать по белым наличникам на окнах, белым же элементам декора и светло-зеленому цвету стен. Он входит в число императорских театров России. На месте нынешнего Мариинского театра располагался театр-цирк. Цирк Паскале. На его месте архитектором Альберто Кавоса был построен новый театр. Он-то и получил имя Мариинского в честь царствующей императрицы Марии Александровны, супруги царя Александра II. Собственно, Мариинский театр в его нынешней форме открылся в середине XIX века оперой Михаила Глинки «Жизнь за царя». Мариинка является пионером среди мировых театров по использованию технологий. Так, в самом конце XX века была организована первая в истории интернет-трансляция оперного спектакля, а десятилетия спустя состоялся первый в мире телепоказ балета в формате 3D. Так что следите за новостями, театр приготовил для вас еще многое интересного помимо знакомых программ. Слева от нас здание второй сцены Мариинского театра. Это современное сооружение с очень высокими узкими окнами прямоугольной формы и большим стеклянным входом. Его история начинается с конца XX века, когда руководитель Мариинки Валерий Гергиев обратился к президенту Российской Федерации Борису Ельцину с предложением построить новый театр. Француз Доминик Дело победил в конкурсе на строительство новой сцены. Проект второй сцены Мариинского театра активно обсуждался в прессе, а многие местные жители утверждают, что здание совсем не похоже на театр.